ничего оригинального нет, потому что множество стран, исторических территорий, более-менее знаменитых городов, все имеют свою разную историю, которая излагается популярно, то, как жила эта страна, территория или город от основания до нашего дня. В Крыму такой книжки не было, это кажется несправедливым, и поэтому, развивая издательскую программу фонда, решили такую книжку сделать. И немедленно возникли разнообразные проблемы. Во-первых, более-менее понятно, почему ее не было до сих пор. Главным образом, потому что ее трудно написать. Это нужен такой человек, или такие люди, но не очень много, чтобы не было 100 авторов, которые, во-первых, способны изложить всю историю Крыма, владеют материалом от палеолита до наших дней. Во-вторых, способны изложить ее популярно. То есть так, чтобы этот текст был доступен любому образованному человеку, но такому человеку, который не является профессиональным историком. Кроме того, эта книга все-таки не просто популярная, но, как мы ее планировали, научно-популярная. То есть эти люди, авторы, будущие еще предполагаемые, должны владеть, так сказать, обладать знаниями на современном уровне науки. Ну вот, эти поиски привели к тому, что мы отыскали 2 человек, кандидатов исторических наук, научных сотрудников Института востоковедения Национальной академии наук Украины, Никиту Храпунова и Дмитрия Прохорова, которые взялись за эту работу и в результате представили текст, так сказать, 2 половинки этого текста. Первую часть, хронологическую половину написал Никита, а вторую Дмитрий. Так что текст был. Потом мы подумали еще вот о чем. Все говорят, что Крым – это туристический регион. Это неправда. Все говорят также, что Крым – это плохой туристический регион. И они тоже правы. Плохой он по многим причинам, но в частности потому, что здесь ничего не приспособлено для иностранцев. Нет надписей, так, названий улиц на каком-нибудь, например, на английском, наиболее распространенном языке. Нет этикетажа в музеях на каком-нибудь, лучше всего на английском, наиболее распространенном языке. Нет литературы никакой, самый популярный, который мог бы приехавший в Крым человек, не владеющий русским языком, почитать. Поэтому мы решили сделать эту книжку билингвальной, двуязычной. Никита ее перевел на свой текст, и текст Дмитрия перевел на английский язык. Поэтому в этой книжке каждое слово на 2 языках, 2 вариантах, русском и английском. Потом встал вопрос оформления. Если книга популярная, значит она должна быть красивой, и информацию должны нести не только тексты, не только слова, но и иллюстрации. Это довольно трудная задача, но все вместе мы ее решали. Авторы очень постарались, подобрали много иллюстраций, сотрудники фонда. Многие люди нам помогали, они перечислены на первой же странице этой книжки. Многие, я их не смогу перечислить сейчас. Те, кто помогал нам всячески, в том числе и предоставляя иллюстративные материалы. Все это собралось в результате. И тогда мы обратились к дизайнерской фирме Ольги Степановой, для того, чтобы все это было оформлено. Была сделана красивая обложка, чтобы это был не просто набор текстов и иллюстраций, а чтобы это превратилось в некий художественно оформилось и превратилось не только осмысленный, но и красивый, извиняюсь за это некрасивое слово, продукт, каковым является эта книжка. Ну вот, в результате она перед вами, а как мы все, и авторы, и дизайнеры, и те, кто это организовывал, справились со своей задачей, об этом судить, конечно, читателю, а не нам.